В ситуации, с которой мы столкнулись, я считаю, что мы не имеем дела с проявлением политической позиции. Я не знаю, какая причина, почему наши солдаты должны погибать под стенами Верховной Рады. Я не вижу ни одной политической причины или политического разногласия, почему кто-то должен наносить ранения солдатам Нацгвардии. Среди раненых около 20 человек солдат и офицеров, которые прошли антитеррористическую операцию. Награждены государственными наградами, досрочные звания. Это реальные боевые люди. Мы должны здесь держать их, здесь, возле Верховной Рады, для того, чтобы платить цену за политические амбиции кое-кого. Я впрямую обвиняю Олега Тегнебога и его партию «Свобода». Я считаю, что это преступление, а не политическая позиция. Я наблюдал видео, видел фотографии, фотодокументы, когда господин Тегнебог стоял вместе и рядом, когда избивали солдатов Национальной гвардии. Я не понимаю, почему мы должны платить такую цену. И не знаю, зачем это. И зачем нужно это ему. Из-за того ли, что он сейчас находится не во власти, так служение Украины бывает таким. Реализуй себя, служи и дальше уходи. Так будет с каждым, так будет со мной и со всеми остальными. Бог не привел протестующих под Верховную Раду. Вот привел бандитов, которые убивали и калечили наших солдат. Вот моя позиция. Расследование будет тщательным. Мы будем непримиримы. И я требую поддержки у общества и у всех политиков в жестком наказании виновных. Такое продолжаться не может. Если мы стерпим такое, у нас будет везде хаос. Я этого не допущу. Моя функция как министра не допустить этого.